Всем привет! Сегодня мы будем вызывать Альбета 122. Да, я знаю. Хоть это и древний миф, но я уже тут подготовилась. И, как мне известно, вообще подхалмик. Ну да. Хотя лучше сказать, просто лисичка первый, кто встретил ее Альбета. Как ее вызвать? Вначале нужно сделать вот такой ник. Потом не без разницы какой пол. И пэт должен быть волчонок. Или хотя бы какой-то пэт. Трансформация на трансформацию я лучше не возьму. Восток не придет. Нам нужен вот этот вот север. Переводится как Россия Восток. Только если что, берем дикие степи или зимний лес. Берем максимально 2 игрока, и мы в принципе на всякий случай возьмем, чтобы спрашивали игроки нас. И, кстати говоря, что нам делать нужно? Сейчас я вам покажу все, что нужно делать. А мы трижды должны сказать бета 125. Бета 125 приди. И да, приспаситесь. Хотя английским языком. Но если вы не россиянин, то, как говорят, сразу пишите все по-английски. И да, я, конечно, знаю то, что меня никто из англичан не поймет, ну... Короче, ждем теперь. Теперь ждем. И я не знаю, что будет. Наверное, вылет. Или после какого-то слова. Как я знаю, в моем случае теперь я не могу. Простите, тот чайник зазвенел. И да, просто простите за посторонние звуки. Пока меня не было, я только что никто не заходил. Погнали. Да что ли, хватит. Кипел чайник, если что. Незачем. Как? Не знаю, как вообще у них такой шрифт идеальный. И да, ладно. Как вы в данный момент видите, пока никакой боты. Пока я вижу только одно. Но то, что ни капельки бота не приходит. Странно.
Но на этом видео я не буду же так быстро. Я не увидел фейбету. И да, пожалуйста. Если хотите, можете сделать что-нибудь. Как вы в данный момент? Короче, я решил сделать паузу в данный момент, чтобы вы как-то заметили. Буду ждать делать момент. Короче, я поохотилась и до сих пор не пришла бета. За несколько минут всего лишь. Даже не показалось, что была бета, вообще не было в данный момент. Это лишь только охота, да и все. Ну, чем могу только порадоваться, тем, то, что я подкрывала чуть-чуть сюда. Очков, да, еще и 12 лунных камней получила. В принципе, все, что смогла. Так, ну, теперь пока. До скорой встречи. Ну да, древний всегда.